Вот это наш костер сегодняшний. Ближе сюда печется картошка в углях. Там горит костер, чтобы картошка не сгорала, а нам было светло. Ну, угли еще немножко подгорают. Так. Тут и Захарка сидит, Девинка и Матвейка со свечкой. Тут вот висит. Воск, да, висит, как борода Да. у свечки. Свечка уже старая. С бородой, да? Свечка старая с бородой. Борода. О, она сразу же помолодела. Борода отпала. Свечка наша. И свечка помолодела. А что такое юность? Юность — это начало жизни. Когда детство уже прошло, ты уже взрослый, сознательный, но еще очень молодой. Почему? Какие снизу иди? Но детство — это когда ты еще многие вещи не осознаешь, да, и многому учишься. А в юности ты уже много знаешь, но еще очень молодой. Я хочу быть юным паркуристом. Паркуристом? Да, ага, Ли такой лежит на коврике такой. А, нет, знаете, сила юности. Да, но костер можно бесконечно смотреть. Просто вот если снимать его один костер, чтобы потом смотреть на него, смотреть и смотреть. Очень красиво. А ты все еще снимаешь? Ага. Нет, все, я сейчас закончу снимать. Это уже больше 2 минут. У меня телефон не